Панькова Арина, 10 А класс. Миниатюра Евгения Ивановича Носова «Травный ветер». В послевоенную неустроенную пору откололась от родной земли тетушка моя, Валентина. Не выдержала молодая девка лебеды, завербовалась, куда глаза глядят, и увез ее родителек набор аж в озерно-скалистую Карелию. Там она заделалась заправским подрывником, нажила семью, и в снег, и в дождь прочертоломила в каменном карьере. Ходила она в заклеклой брезентовой робе, каске поверх платка и милицейским свистком на шее, дабы никто не угодил под тротиловую шашку. Ушла на заслуженный вся простуженная, держась за негнущуюся поясницу, охая и шутейно припевая: «Долго будет Карелия снится». И только тогда вырвалась на родину, через 36 лет. Ну, конечно, за это время воды много утекло. Приехала в родную свою деревню, сама никем не узнаваемая, никого и ничего не узнавая. Все переменилось, перестроилось. Ни одного знакомого дома на деревне, ни одного знакомого лица. Собаки и те другие. Глядит вокруг тетка Валентина, силится что-то вспомнить, вздыхает горестно, и слезы катятся по ее широкому заветренному лицу, падают на тучную паску. Ой, девки милые, хорошо у вас как, и все вместе живете, скопом. А я, сорока, куда залетела? Да и чего теперь? Жизнь прошла, пробежала. У меня там дом, внуки, корова рогами в дверь тыщется, хозяйку ждет. А тут-то мне все роднее. Вон и небушка без хмари, и воздух наш, травный, покосый. Чуете? Живой чебрец. Вот полечу обратно, теперь уж насовсем. Не свидимся больше. Ничегошеньки мне не дарите на прощание, все у меня там есть. И шмутки, и полированная скорбота. Только дайте набрать землицы, хоть горсточку, хоть щепоточку. Я же по ней бегала еще босой да несмышленой. А теперь под ней наша мама лежит. Вот повезу с собой жменьку, хоть когда прикоснусь, понюхаю. А не то я потужу догорю, что у меня все так нескладно получилось.